Я пытаюсь вырыть яму для костра в стиле индейцев Дакота. Это первое, чему я научился в курсе выживания. Такие ямы нужны, чтобы скрыть огонь и оставаться незаметным. Яма защитит огонь от ветра, изолирует его и не даст погаснуть. Яма защитит огонь от ветра. А сейчас вырою другую ямку где-нибудь здесь. Вторая скошенная ямка будет проводить воздух к огню. В этом месте я их соединю. Все ямки готовы. Прекрасно. Однако погода снова портится. Я взял можжевельник и расщепляю его. Хочу получить труд в виде птичьего гнезда. Собранные мною кошачьи хвосты тоже хороший труд. Они загорятся от искры и подожгут можжевельник. Видите, что у нас получилось? Воздух засасывается в эту ямку и поступает к огню. Поэтому костры индейцев Дакота такие жаркие и устойчивые. И легки в изготовлении. Через 15 минут после смерти мой ужин пытается улизнуть.